Физическая фаза размера имеет значение. Да? То есть по-любому крупные сказать, объединения, они всегда более устойчивые, более стабильно работают и всегда более успешны. Поэтому э, я думаю, что э, в этом плане все -таки, наверное, нам надо как-то сделать все-таки тоже самим движение вперед. И так сказать, сделать, этот что Книвийский со 260 тысяч, и он все-таки занимает место где-то во второй половине, там, в средней десятке, ближе к концу. Если мы сделаем, например, чтобы Книвийский был больше 300 тысяч, мне кажется, что это все-таки тоже даст определенный толчок развитию города, и э, даже мы сами, возможно, не совсем понимаем где. Но если говорить о конкретных моментах, то все-таки э, я думаю, что здесь э, ну, стоит обсудить несколько э, тех приобретений, которые мы можем получить. Первое, это все-таки какие-то земли. Да, ну, вроде бы как многие там уже после 20 лет независимости земле, возможно, не осталось. Мне кажется, Сот... это, наверное, не везде, стоит посмотреть, но может быть даже если и так, то все равно земли, как говорится, не громады, а даже частные они все равно принесут город и сделают его большим. И, соответственно, дадут больше перспектив развития. Второе, это э, все-таки но большое количество людей, живущих там, шаровеечки, лица, которые являются предпринимателями, которые так сказать, просто платят налоги из района, которые могли бы получить. Возможно, что этот ресурс недооценен. Там довольно-таки много людей, которые оформлены предпринимателями, и, соответственно, где-то, тут, мне кажется, стоит вот этот момент изучить. Может быть, конечно, не так, но где-то интуитивно, наверное, там есть такое поле, где стоит это самое по -по поискать. Третье. Ну, все-таки, ну, есть вроде как информация, может быть, неофициальная, о том, что уже какие-то идут переговоры с инвесторами на уровне области, о том, что уже кто-то есть, как бы, что возможно, готовы в каком-то формате решить этот вопрос. И вопрос, например, присоединения зоны аэропорта к этому территории города, да, где-то, наверное, нас поможет это сделать это более лучше и при правильном использовании репортажей, и но об этом много говорится, то есть а если мы это сделаем, это даст нам толчок все-таки вопрос решить, и э, это, наверное, э, это тоже даст развитию э, города тоже определенную э, Четвертое, свалка и э, мусороперерабатывающий завод. То есть надо для того, чтобы расширить свалку, сейчас надо просить, выделить земли у соседней территориальной команды. То есть я думаю, что этот вопрос тоже мог бы быть, оптимальной и уже, так сказать, спокойно не оглядываясь на какие-то территориальные деления, решать этот вопрос. Ну, и насколько я понимаю, что нам под этот процесс идет, так сказать, выделение с ДЭШ бюджета да, это финансирование, то есть это сумма, это 124 миллиона на область. Если мы это инициируем, мы можем попытаться, так сказать, сделать запрос на довольно большую сумму. И возможно даже с этого что-то выиграть, возможно, больше в большей степени, чем оно того. Хотя да, есть и минусы. Так, минусы, то, что там инфраструктура отстает от и надо ее подтягивать. Funky. Хотя это <bienvenue> хотя, с другой стороны, если город что-то для окружающих сил, то у нас все эти реформы только несут один только негатив. Так, как не реформа, то все, где -то что где-то мы что-то теряем, то, что было. А тут если мы дадим, например, людям, которые живут рядом, город Баск. Ну, какие-то преференции инфраструктуру и какие-то такие вот, моменты как бы. мне кажется что это всегда работает в плюсы и на город и на развитие и на то чтобы город был успешным.